Ну, мы это сделали. Сопротивлялись, но против наших нет пока мы еще. Не родились такие. Сюда, пацаны! Слава Украине! Был бой, крайний бой нашей. Два часа в коридоре зажатый был со своим отделением. Но через два часа я со своим отделением мы их сделали. Ну, шашлындос, шашлындос. У нас выезжает один танчик, три БМП на пять танчиков. Чуваки в бег сразу. Бойтесь. Работали машину с боеприпасами. Была ихняя, ехала. И два танчика. Три танчика. Один тоже в трофейсе забрали. Вони біжали як миші. Біжали, бросали все. Техніку, своїх людей. Був навіть друг, якого поранили, вони його застрелили, щоб просто вбігти. Так от, подивитися і цілий день постояти буде техніка кататися з буковкою Z. З. Ми зірвали урал з ПК. Бахнуло так, що яма глибиною 2 метри. Ясно, два танка. Красная звезда – это, короче, газета вооруженных сил. Это типа официальный орган. Тут там весь мир, блядь, дрожит. Ну вот от их немощи, вот. Мы будем бороться, пока мы живы. А когда нас не будет, будут другие.